Всем привет, ребята! Сегодня мы с Виталиком опять на Десногорском водохранилище. Будем ловить на джиг. Ну, естественно, что мы поймаем, вы увидите. Надеемся, что хоть что-то мы сегодня поймаем. Ветер, как всегда, как положено, дует. Ну, когда нет ветра, то нет и клёва. Будем надеяться, нас хотя бы с якоря стаскивать не будет. Ловим. Пока еще темно, особо показывать нечего. Сейчас вот поставлю вот такую вот резиночку, 16 грамм. Остановились мы на 8 метрах. Закидывать будем на 6. Там коряшки. Ну и может какие-нибудь рыбки плавают, которые у нас захотят сегодня клюнуть. Виталик поймал первого толстого окуня. Хе-хе. Ну-ка покажи окунька народу. О, какой Вася. Хе-хе. Начало есть. Эхолот, ребята, показывает наличие рыбки. Возможно, это какая-то бель, прибитая сюда к берегу, к песчаной косе. И ее пасет окунь. Виталик одного поймал. Я решил поставить поверданка. Глубина подходящая. Сейчас посмотрим реакцию окуня на поверданка. Далеко тут кидать не будем. Там дальше мель. Попробуем провести воблерочек. Опа! Есть! Клюют, Виталий, это окуни. Только не поймались почему-то. Они где-то вот тут. Сейчас мы их сделаем. Где-то они здесь. Давайте, опачки, есть окунек, есть. Что, сошел? Не сошел. Вот он. Хорошие окуньки, ребята. На поверданка они всегда клюют. Это тот воблер, который окунь не пропустит никогда. Я бы мог дать Виталику такой же воблер, но тогда он тоже начнет ловить. А это как-то, неправильно, я считаю. Ну так и быть, я ему косадаку дам. Копию на поверданк. А у него даже на джиг вон кто-то клюет. Клюют, да? Ловим. Попробуем поймать еще одного окунька. Ой, далеко даже кинул. Сейчас там можно коряк наловить. Там уже какая-то трава повисла у меня. Еще один окунек через заброс. Ну, такой нормальный окунек, качественный, не худенький, съедобный. Дал Виталику косадаку. Не помню, как он называется, он сам потом. Знает, он не ловит, дал мне ее. Не, он ловит, я же на него ловил. Снимайся, окунек. Попробуем поймать в прямом эфире. Они здесь недалеко от лодки. Опа! Была поклевочка. Давай. Не захотел дальше бежать. Чего? Не, бежал. Ну не ел. Может, я ему как-то быстро вел или наоборот медленно. Попробуем еще раз.
Попробуем ему поддергать воблерочка. Поймал Виталя? Он Виталя какого-то зверька отловил. Вон он, хороший. За ним еще друзья шли, да? Хе-хе, ловим. Так, окунишки. Давайте, родные. Где вы? Какой мой пакет? Твой другой, мой с красным. Ну где вы там, окунишки? Я знал, что они тут ненадолго. Стайка сейчас вот пролетит и все. И не будет окунишек. Хоть бы еще пару штук успеть поймать. Не, надо камеру выключать. Это ж гиблое дело ловить на камеру. Еще один небольшой. Ну ничего. Сушить пойдет. Есть у меня один любитель сушеных окуней на примете. Отнесу ему, наверное, если наловлю. Так. Повис. Иди сюда по-быренькому. Мелковат. Только на таранку таких. Так, народ, после поимки 5 окуней на 2 клев резко кончился. И уже минут так полчаса, а может и больше, никто не хочет. Надо смещаться на новые места. По идее, вон и рыбки тут какие-то плавают. Но неизвестно, что это за рыбки. Может, какой-нибудь мелкий толстолобик тут тусуется. Или какой-нибудь амурчик. Или фиг его знает кто. Но рядом никого из хищника не наблюдается. Или просто выхода нет. Посмотрим другую точечку. Время, ребята, без 10:11. Больше у нас ничего не клевало. Отплавали уже достаточно большое расстояние. Наверное, обловили штук 10 разных точек. Нигде ничего. Как после тех окуней обрезало, так и все. Сейчас уже надеемся хотя бы еще каких-нибудь окуньков найти. О, рачка поставил от Crazy Fish. Попробую его покидать. Ну, скорее всего, оторву сразу же, так как на джиголовке у нас такое долго не живет. Ну, попробую. Ну вот, ребята, выключил камеру. И захавали рачка от Crazy Fish. Хе-хе.
Рачок разловлен. Думаю, как это такой вкусный рачок, и его никто есть не будет. По-любому. Слышу, кто-то теребит. Опа. Он так лапками классно дрыгает, этот рачок. Прям сам бы ел. Такой весь аппетитный. Только Виталику говорит, смотри, как лапсиками дергает. И тут его съели. О какой. Маленький. Ну, на таранку пойдет. Все, конец рачку от Crazy Fish. А не, отцепился. Он долгожитель у меня уже, забрался в 10 живет. Так даже редко случается, когда на джиголовку у нас ловишь. Поднялся, ребята, дикий ветер. Ну и клюнул еще один мощный окунь на секретную резинку от Грузилов 96. О. Такая вот копия на баксе. Ну и окунек такой мелковатый, какой-то весь царапанный, грызиный. Кто их там царапает, грызет, непонятно. Вот, погрызенный весь. Странные какие-то окуни, они почти все такие. Наконец-то и Виталик выцепил мощного окунямбура. Но, да, где он там? где он? Он такой большой. Даже влезать не хочет. Ну, где? О, у тебя крупняк. И тоже как погрызенный, смотри. Их грызут, реально. Спина вообще разгрызана. И вон, их грызут. Это сегодня купил. Их сегодня грызли. И вот через один такие. Я фиг его знает. Покажи его на камеру поближе. Где он там? О, их грызут по страшной силе. Кто-то съел. Хотел съесть. А никто не клюет. Может, мы не на то ловим. Может, надо резину брать величиной с окуня, чтобы привлечь. А кто их так мог пожить? Щуки? Виталик думал, отвалился. Не отвалился. Просто нравится. Ему лень уже. Даже дрыгаться лень. Этот не кусанный. Не, это целый. Крупняк, наверное. О, это большой. Это большой. Да, Они все по 200 грамм. Ни хрена ничего большого не клюет. Ну ладно, хоть окуньков ловим, и то как-то веселее, чем ничего. Ну что, ребята, время у нас уже час дня. Решили мы закончить свою рыбалку. Кроме окуней сегодня у нас совершенно ничего не клевало. Да и окуней вылавливали по одному в час. Ну так, больше десятка на двоих поймали. Виталику вон к пиву посушить. Да, я-то не пьющий уже 2 года. Совсем. Ну все, всем удачи. Пока. Читайте описание под видео. Смотрите там какие снасти, ссылочки. Все под видео.